Доброго дня, це телеканал Соціальна країна у студії Костянтин Крупський. Сьогодні будемо говорити про нову професію, яка називається інтернет-маркетолог, допомагати розібратися в новій професії з запитаннями нам буде допомагати Антон Воронюк, директор по розвитку компанії Вебпрома. Добрий день Константин, здравствуйте. Я знаю, що ви проводите вже уже шостої седьмой семінар в Києві по інтернет-маркетингу Він так і називається ефективний інструмент повищення продаж безплатно. Да. Почему бесплатно и какой смысл проводить в Киеве или в других городах, во Львове его уже проводите, да? Бесплатно. Для чего? Во Львове не проводим, я сразу поправлюсь. Интернет-маркетинг это то направление, которое позволяет бизнесу продавать. Мы, моя организация, Академия интернет-маркетинга, вы промо она является лидером в этой сфере в Украине. И наша задача не просто как бы, там, продавать коммерческие продукты, но и помогать рынку развиваться. Если будет расти бизнес, если будут приходить новые бизнесы в интернет, соответственно, всем будет хорошо, включая и нас. Интернет-маркетинг это что? Интернет-маркетинг это комплекс тех действий, которые позволяют бизнесу начать продавать. И начиная от того, что мы четко формулируем наши основные уникальные торговые предложения, отображаем это на сайте как продающие площадки, и следующий шаг это привлечь посетителей. Наша задача это первое, привлечь просто посетителей, второе это то, чтобы они превращались в покупателей и при этом, чтобы оставались еще рентабельны, чтобы средства, которые мы вкладываем в рекламу, они не превышали того, что мы зарабатываем. А у вас два года назад была запущена академия. Да. То есть вы как раз обучаете этих интернет-маркетологов. Да. да. Сколько стоит обучение, сроки обучения и вообще как бы то там дневное, вечернее, mm. заочное? На данный момент мы представляем два формата обучения. Это очные, вечерние курсы, когда этот э, лекция там, с 6.30 до 9.30 вечера, вы приходите после работы, у вас есть возможность обучиться. А курсы средняя стоимость это от 4 до 6 тысяч гривен, а лекции в среднем где-то от 8 до 12 в курсе. Кроме этого, мы предоставляем возможность обучиться в заочном формате. Очный формат покрывает только Киев, в заочном мы предоставляем возможность обучаться по всей Украине. У нас есть студенты из Грузии, СНГ, Казахстана. У вас же есть и вообще свой как в ютубе канал да получается канал пользователя где вы предлагаете буквально там с лета этого года образовательный канал по интернет-маркетингу зачем тогда академия если можно обучаться по интернету, в Ютубе, это все. Мы промоэкспресс ТВ это тоже тот инструмент, который позволяет нам расширять рынок. Он позволяет рассказать о инструментах, дает возможность бизнесу узнать, как это может работать, какие инструменты применимы, какие неприменимы и позволяет ему начать путь движение. Если у человека есть желание там досконально это выучить, разобрать это на основе своего проекта, там, чтобы его подгоняли домашними заданиями, экзаменационным проектом, то он приходит к нам на курс. А, говорят, что интернет-маркетолог это сейчас самая доступная и самая востребованная профессия. Так это или нет вообще в Украине? Ну, статистика утверждает то, что самая востребованная это программист. Все-таки mm -hmm. интернет-маркетолог это немножко другое. По доступности тоже можно спорить. Интернет-маркетолог это тот человек, который идет на грани рекламщика и классического маркетолога. Доступный – нет, востребованный – да. Этот, если мы правильно начнем свой процесс образования, то там, в течение года полтора-два мы сможем выйти уже там, на среднекиевскую киевскую зарплату, которая там, позволит нам давать видеть тоже перспективы. Если мы знаем нормально английский, нам открыты там, рынки аутсорсинга. как найти хорошего интернет-маркетолога, если у меня есть сайт, и он почему-то там не работает, то он знает, какие счетчики нужно накручивать, какие-то есть еще термины, в продвижении, но то ли он делает, как я могу это проверить сам, или не то он это делает. Хороший это специалист, или плохой это специалист, потому что ну вот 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 IT сфера это такой вот темный лес, но ну, я думаю для 80% процентов украинцев и они знают, что есть какое то SEO, что-то нужно там продвигать. Ну, нужно, во-первых, понимать то, что интернет-маркетолог – это в первую очередь маркетолог. Маркетолог – это человек, который понимает свой продукт и понимает то, что он продает. Это первое. Это понимание продукта, понимание своей целевой аудитории лежит в основе. Техническим инструментам, их нюансам, специфике – это всему можно научиться, что мы, собственно, и делаем. Мы помогаем бизнесу их освоить. Но если у человека нет понимания продукта, если нет понимания, кому он это будет рассказывать, то, соответственно, он нормально взаимодействовать не сможет. В интернете очень много инструментов, начиная от поисковых Оптимизация контекстная реклама, возможность вторичного взаимодействия через социальные сети, вы нашли меня через Facebook, через почтовую рассылку. Все эти инструменты являются комплексом, который позволяет на одной стадии привлечь человека, а потом его удерживать. Соответственно, мы изначально начали общаться с совершенно незнакомым человеком, и с просто пришедшего на наш сайт мы превращаем его в друга. А, есть какие-то сроки, э, интернет-маркетолог берется за продажу какого-то товара э, в интернет-магазине, допустим, и если у него за 4 месяца, полгода или год ничего не получается, значит э, это товар плохой или все-таки маркетолог плохой? Сроков как таковых нету, и обычно на интернет-маркетолог берется за процесс. Понятно то, что есть зарплата, есть там, ну часто встречается, когда идет мотивация по определенным показателям, когда там на привлечение там по целевой аудитории, там возможно там какая-то конкретная привязка к объему продаж, но так или иначе мы у интернет-маркетолога должен быть адекватный выстроенный процесс, который собственно позволяет привлекать аудиторию. Если там за год продаж нет, то, то нужно просто еще посмотреть на внешние вопросы. Ну, например, мы все прекрасно видим, что то, что происходит сейчас в стране, и рынок электронной торговли, с одной стороны, при их постоянно приходят новые игроки, но те спады, которые пережили там, крупные e-commerce весной, они были довольно ощутимы. А сейчас в Украине ну, действительно спад и кризис, и люди все-таки покупают больше в интернете или больше в магазине вот, товары? Это хороший вопрос. Этот а, в, исторически больше покупают в магазинах, а интернет стал как дополнительный инструмент поиска, где бы более дешево. А, опять выросли в своей роли прайс агрегаторы такие ресурсы, как Hotline, на Adobe. Мы туда входим, мы хотим там купить, не знаю, тайпад мы вбиваем iPad и смотрим, на какой площадке мы можем купить дешевле. Мы не понимаем, что там посредством там, большинства розничных сетей, интернет-магазинов, там качество, которое нам предоставят, оно приблизительно одинаковое. И критично в текущем условии становится цена. Пользователь идет на прайс-агрегатор, если он не знает, что такое прайс-агрегатор, он начинает мучать Google запросами названия девайса, там, iPad 2 там, дешевле, iPad 2 купить и так далее. Соответственно, он ищет там, где дешевле. И в этом случае интернет, там, поиск посредством Google, контекстной рекламы, поисковой оптимизации, посредством прайс-агрегаторов, играет ключевую роль, которая там соединяет бизнесу, который действительно может, там, как бы, ну, точнее не может, но вынужден ужаться в цене, и покупателя, для которого на данный момент цена является критическим фактором. А, если а, интернет-маркетолог, вот он как бы должен продавать, да, получается, ну, то есть для чего он тогда нужен? Есть какой-то товар, который в Украине сейчас не продается и в ближайшие там год-два-три продаваться вообще не будет? Как ты там счетчики эти не крути в поисковике, в поиск ковике и как там не оптимизируй ничего. Ну, во-первых, я такого товара не знаю. это практически каждый товар, этот, если на него есть сформированный спрос, можно найти этих людей в поисковике. У нас среди клиентов, которые там приходят к нам как агентству, которое занимается продвижением, или в академию, которая учит, как надо этот, правильно продвигаться, есть такие тематики, как интернет-магазин щенков померанского шпица, интернет-магазин игрушек. Вы можете заказать там любого вашего персонажа с компьютерной игры, там начинает вот такой фигуркой в трехметровый рост. Там интернет-магазин рыцарских доспехов. Соответственно, сейчас идет очень жесткое нишевание, и если вы там как бы хорошо чувствуете свою нишу, вы знаете, как это продать в оффлайне, то интернет просто может стать еще одним каналом, который по позволит увеличить ваши продажи посредством онлайн-аудитории. А может интернет стать началом моего бизнеса? То есть я там делаю сайт, я продаю рыцарские доспехи, и получается вы как компания помогаете мне это продвигать, да? А я каждый месяц плачу вам какие-то там проценты от продаж, получается. Так идет взаимодействие? Взаимодействие идет обычно по абонентской оплате, этот определяется уровень конкуренции в нише, этот логгенство обычно есть или комиссия, или рекуррентный платеж, который необходимо вносить каждый месяц, и там понятно, то, что идет обычно привязка к результату, там мы каждый раз выстраиваем отчетность, которая дает понимание, были ли за этот месяц продажи или нет. Там есть динамика, мы видим, там растет целевой трафик, растет количество продаж, это, там, увеличивается ли количество звонков. А, все это дает возможность измерять результаты. В принципе, если мы говорим про интернет интернет-маркетинг, основное его преимущество – это измеримость. Если мы правильно все настроили вначале, мы можем четко ответить, с какого источника, с какого ключевого слова, с какого города, там вся подробная статистика о человеке, откуда он пришел, кто он такой, мы можем по любому его полезному целевому действию узнать, положил ли он товар в корзину, написал ли он нам в онлайн-чат, совершил ли звонок. А, Все-таки я хотел бы вот, ä, попробовать докопаться, как мне оценить работу интернет-маркетолога? Uh -huh. Потому что вы говорите, что многое влияет. Возможно, сайт неправильно сделан, uh -huh. да? А, возможно, что-то там не сделали. И поэтому интернет-маркетолог не очень как бы качественный и профессиональный будет говорить, да вы знаете, у вас же сайт плохой, это же нужно сайт, наверное, доработать. А здесь вы знаете, ну вот здесь вот, ну это же всегда, это сезонные там минусы. То есть вот как же его так зажать этого интернет-маркетолога, чтобы он все таки четко отвечал за сделанную угу. свою работу. Забил 10 гвоздей, получил деньги, не забил, уволен. Понял. А, ну, я повторю эту цепочку, которую мы рассказываем на бесплатном семинаре, в основе всего лежит продукт и сервис. Если продукт и сервис некачественны, вероятность то, что оно будет продаваться в интернете, она есть, но так или иначе вам будет это сложно А делать. кто оценивает качественный мой продукт и сервис? Пользователь И услуга? И... Ну, если от вас, вас вы же продаете, и вам идет постоянно обратная связь от клиента. Клиент, если жалуется, и как бы вы адекватно понимаете то, что действительно проблема есть, ну значит, проблемы с качеством присутствуют. Или с самим продуктом, мы все прекрасно знаем то, что там любой телефон, начиная от iPad, а, заканчивая китайским, минимальный процент брака это 2%. <laughs> соответственно, ну мы же как бы эту цифру знаем, мы просто ее активно, ну, адекватно воспринимаем и используем. Аналогично с услуга, если мы знаем то, что там доставщик может не доставить, менеджер может нагрубить и так далее, и это как бы это недостаток, то, соответственно, значит, мы говорим о процессе качества. И именно вот качество продукта и услуги является первым, он лежит в... Основе основе. На втором месте стоит сайт. Вы их спрашивали, как этот э, сделать, чтобы лазеек не было. Существуют инструменты, например, SimilarWeb.com, который позволяет проанализировать всех ваших конкурентов. Вы забиваете, вам говорят, какая приблизительная посещаемость на этом ресурсе, сколько времени проводят пользователи на сайте, с каких источников они пришли. Тем самым мы берем десяток основных конкурентов, сравниваем их по цепочке, видим, какие из них э, являются, условно говоря, лучше нас по нашим показателям. Исходя из этого, мы уже обсуждаем с маркетологом, что необходимо там, с интернет маркетологом, чтобы достигнуть этих показателей, а интернет-маркетолог уже строит там схему там привлечения трафика, схему удержания аудитории, которая должна этот, собственно, нам помочь достигнуть этих показателей. То есть на более-менее крупном или там среднем предприятии уже должен быть и маркетолог и интернет-маркетолог. Если это среднее предприятие, то, в принципе, маркетолог может частично выполнять функционал интернет-маркетолога, контролировать uh, внешних подрядчиков, если это выносится на аутсорс. Если мы говорим про крупных клиентов, то да, уже они начали формировать отдельное там, направление интернет-маркетинга, у них есть SEO-специалист в штате, у них есть SMM-щик, те, те люди, которые там, позволяют и помогают продвигаться в интернете. А mm -hmm. uh, SEO и SMM это что? Хорошо, начинаем расшифровывать. Простой пример. Вы заходите в Google с какой-то потребностью. Что вы последний раз искали, Константин? Я пытался застеклить балкон. Uh -huh. вот, И мне выдает, я вот сразу там застеклить балкон в Киеве. И выдается сразу же там 4-5 сайтов. Uh -huh. На самом деле сайтов выдается больше. Это, uh -huh. У вас есть облачки сверху и справа с пометкой рекламы. Это называется контекстная реклама. Там В Google это Google AdWords, в Яндексе это Яндекс.Директ. А посерединке это то, что это, там, считается обычным поиском. 10 результатов. Это как раз и есть то, что достигается словом SEO или поисковая оптимизация. А чтобы оказаться вот на первых позициях по этим строчкам, необходимо там хорошо поработать над сайтом, вот так сделать так, чтобы он соответствовал требованиям поисковых систем. В принципе, этот на срок от 3 до 6 месяцев нам потребуется, чтобы там, по основным нашим запросам мы начали появляться на первых, запрос, на первых позициях. На первой странице. Да, да. SMM это social media маркетинг Мы а, уже удерживаем аудиторию. Мы первично привлекли людей, но за счет того, что мы даем какую-то полезную, информацию, интересный контент, ну, как в нашем случае, у нас есть онлайн-телевидение, есть бесплатные вебинары еженедельные, там, бесплатные семинары, там, мы ведем блог, мы общаемся с этой аудиторией, мы даем им полезную информацию, которая, по сути, формирует вокруг нас сообщество. так же, как сообщество у вас вокруг телеканала, у вас есть постоянные слушатели, зрители, которые там, с каждым разом снова и снова к вам приходят. Вот так вот, по сути, делает и бизнес, он собирает вокруг себя сообщество за счет контента. А могу ли я оказаться в этих первых строках? точках, допустим, в Гугле, если у меня вот все правильно, интернет-маркетолог работает, но товар у меня некачественный. То есть человек раз застеклил балкон, второй раз застеклил балкон, он рухнул, третий раз застеклил балкон. А мы все счетчики накручиваем, мы правильно, мы в первых позициях. Сколько мы там можем стоять в этих первых позициях? Смотрите, это по поводу этого некачественного продукта, этот Google борется с упрядом таких вот ниш, которые там совсем некачественные, словно говоря, вы не можете рекламироваться в Гугле в контекстной рекламе, если у вас там реплики там, условно говоря, подделанный iPad, это, ну, как бы китайская mm -hmm. iPad, китайский iPhone, там, китайские часы и так далее. Соответственно, эти ниши, они, в принципе, их нельзя рекламировать в контексте. Плюс, очень хорошо сейчас развивается направление отзывов в Украине. Соответственно, прежде чем там, идти к какому-то представителю, который занимается там, застеклением балконов или еще чем-то, вы банально можете там, прогуглить название и получить отзывы. И это направление очень быстро растет, вы всегда можете получить адекватную информацию о том, стоит или не стоит к ним обращаться. То есть, вы хотите сказать, что что если я э, стеклю балкон, раз мы уже так привязались к этому, то вот, вот в первой позиции это те, кто качественно это делает. Дорого и качественно. Дорого, потому что они тратятся на интернет-маркетолога, который держит их в этой позиции. И качественно, потому что по отзывам э, от них хорошие отзывы. И Google это тоже как бы контр Google это напрямую не учитывает. Это все-таки остается за человеком. Ваша задача это, когда вы все-таки нашли того, тот сайт, который вам примелькался, который вы считаете нужным, там дополнительно забить пару запросов в Google, которые там, условно говоря, название компании отзывы, там, название там а, а, компании некачественно, что вот такие вот запросы, которые вам дадут понимание, что с ними есть. Mm -hmm. Ну, простой пример, там не будем далеко ходить, народ так гуглит застройщиков, врачей, политиков, там с запросом таблоид. Соответственно, когда мы ищем репутацию или информацию о человеке, там есть запросы, которые позволяют найти, условно говоря, все под нагодным. Но э, отзывы можно редактировать и э, не, не, ну, как бы неугодные отзывы можно просто убирать оттуда, получается так? Не просто. Mm -hmm. Их как бы можно убирать но это длительный и болезненный процесс поэтому в принципе там просмотр отзывов является с одних таких объективных инструментов которые позволяют сформировать отношение к бренду uh -huh. а если у меня есть какая-то услуга то есть э, я допустим э, предлагаю я хочу застеклить балкон uh -huh. то есть мне в любом случае нужен какой-то seo специалист который будет как-то вот что-то счетчики там что-то вот делать в интернете как-то вот продвигать меня без этого seo специалиста я сам не смогу с этим разобраться смотрите э, вы можете разобраться опять там в интернете есть довольно большое количество материалов, как сделать самостоятельно. Но обычно, там, когда этот начинаешь делать самостоятельно, разбирать чем-то, но там тратишь довольно большое количество времени. Соответственно, там положив на весы, сколько стоит ваше время и сколько бы там вы заплатили SEO специалисту там, или SEO агентству, вы там просто оцениваете, там стоит ли вам это делать самостоятельно или стоит все-таки отдать на аутсорс. Mm -hmm. а когда этот э, не ваша задача там оказаться на первых позициях, там, если мы говорим про именно про поисковую оптимизацию, вот это довольно длительный процесс. Во-первых первых надо очень сильно и плотно поработать с программистами, там устранить большое количество ошибок. потом нужно сделать так, чтобы на вас ссылались, там посредством контента или посредством того, покупки ссылок. вариантов по работе с инструментами на самом деле очень много и там для того, чтобы там, стать более-менее там толковым ну, SEO специалистом там, требуется время. А контекстная реклама, с контекстной рекламой чуть-чуть попроще, но, ну, например, после там, даже наших курсов вы уже там, запускаете поисковую рекламу и начинаете получать первые звонки первых клиентов. Um... Google же, как поисковик, он же тоже меняет какие-то условия, как сайт появляется в первой строчке. Раньше говорили, это посещаемость. И там как-то накручивали посещаемость. Сейчас говорят, что это оригинальный контент. То есть у меня на сайте а, должно быть только то, что я вот сам сочинил угу. и написал. А через год Google придумает что-то другое. И получается, каждый раз вот SEO-специалист должен следить за этими всеми изменениями и что-то там подделывать, подкручивать и вот советовать мне, как я должен себя вести на этом сайте. А, смотрите, Константин, Логика, которая лежит в основе ранжирования, она на самом деле очень простая. Вы должны иметь хороший сайт, который соответствует техническим критериям, там, без ошибок, без дублированного контента, без того, чтобы он постоянно отложился. Недоступный сайт это очень плохо. Второе, у вас должен быть уникальный контент. Текст, который вы взяли у конкурента, потому что он вам понравился, или текст, который конкуренты взяли у вас, они уже вот сюда не в счет. Наша задача, чтобы контент был уникальный и чтобы на него ссылались. Соответственно, чтобы из других ресурсов они шли ссылки на вас. Ссылка в интернете это как голос. Там я голосую за то, что у вас хороший сайт и он достоин быть на первой позиции. Соответственно, вот этот вот комплекс а, технического соответствия сайта, контента и ссылок, оно позволяет вам оказаться на первых позициях. Вы говорите, когда вы берете за нового клиента, вы смотрите на рынок конкурентов, сколько конкурентов, насколько много там вот ниши все. А, а вы можете посоветовать, с чего начать? Ну вот я, допустим, хотел застеклить балкон. Uh -huh. Я отложил 30-40 тысяч гривен. Uh -huh. Он вот стоит в Киеве столько. Может быть, мне лучше открыть интернет-магазин по продаже чего-то, сделать сайт там на 10 тысяч гривен, гривен, нанять специалиста за тысячу гривен в месяц и какой-то товар там купить и вот вы говорите. Вы знаете, вот здесь вот ниша не занята. Женские колготы можно продавать очень хорошо идет. Вы советуете, чем можно начать? Ну такой семинар для стартаперов. Я понял ваш вопрос. Для того, чтобы начать, на самом деле недостаточно, чтобы за вас нашли свободную нишу, надо, чтобы человек этой нише жил. Вот все те примеры, которые я вам приводил там, по совсем узким нишам там игрушки, рыцари, там, щенки и так далее, человек этим живет. Соответственно, когда этот человеку там как бы приятно, условно говоря, то, что он продал щенка, он кому-то подарил счастье, как бы оно вдохновляет. Если у вас там есть желание там, просто это зайти в интернет, лишь бы зайти, обычно с этого ничего хорошего не получается. Плюс порядок цифр, которые вы назвали, он, ну, все-таки выше. Там создать интернет-магазин это где-то порядок там 5000 долларов. Нормальный специалист в сфере интернет-маркетинга вам обойдется 4-8 тысяч гривен в месяц. Это начальные там опять же показатели. Соответственно, этот прежде чем туда рваться с боем, этот вы должны оценить возможности. Опять же, тот инструмент, который я приводил, SimilarWeb, он позволяет вам посмотреть, что уже сделали конкуренты до вас. Откуда они берут трафик? Это поисковые системы, это почтовые рассылки, это социальные сети, какие конкретно социальные сети. Посмотрев, что они сделали, вы просто для себя там анализирующий. Можете вы повторить их путь или не можете? Вы по профессии физик-ядерщик. Было дело. И вот вы заболели вот этим интернет-маркетингом mm -hmm. и создали э, эту компанию, э, в которой являетесь вдохновителем. Вы когда-нибудь думали над тем, что вы можете проснуться 5 ноября 2014 года, а интернета нет? Чем вы будете заниматься? Физик-ядерщик. То есть, ну... Наука, она всегда актуальна, если мы говорим, там, опять же, вернемся в прошлое, вот база политеха, которая там дается ребятам, она позволяет очень быстро это, усваивать новые объемы данных. А в интернете это очень важно. Интернет очень динамичный, там, все, там, тот же Google, Яндекс, они постоянно что-то обновляют. Там, сегодня ты зашел, это все выглядит по одному, завтра ты зашел, ты выглядит по-другому. И ты должен под это подстраиваться, улучшаться, двигаться постоянно вперед. Ну, как бы, вот научный мир и, как бы, техническое образование этому учат. А лучше все-таки вот в интернет-маркетинге чувствуют себя как специалист девушки или молодые люди. Кого лучше обучить, кто может работать с этими новыми объемами данных? Все, все очень сильно зависит от какое конкретное направление интернет-маркетинга. Поисковая оптимизация SEO, она более техническая, там как бы себя чувствуют исторически лучше парни. А если мы говорим про социальные сети, про почтовые рассылки, это больше копирайтинг, это больше коммуникация, соответственно, как мы общаемся. Ну, лучшие коммуникаторы исторические девушки, соответственно, mm -hmm. они умеют договориться, они умеют преподнести в хорошем формате, и там, если мы там посмотрим на там нашу группу SMM, а то там сидит там 3-5 парней и там 20 девчонок. Соответственно, все зависит от той сферы интернет-маркетинга, куда надо двигаться, там усредненного, к сожалению, нет. Сейчас очень много специалистов, которые работали в разных отраслях, это было там в Донецкой и Луганской областях, переезжают, ищут здесь работу. Есть ли шанс переучиться вообще, стать интернет-маркетологом, прийти к вам в академию, обучиться за... 3-4 месяца, да, по-моему, и работать в этой области. Ну, многие так и приходят. Но они обычно приходят в компанию там, на позицию маркетолога, проект менеджера, там, менеджера, который отвечает там, за продажи в интернете. Знаний недостаточно для того, чтобы повысить квалификацию, они приходят к нам. Соответственно, они приходят, как бы закрывая там, часть офлайнового маркетинга, мы просто добавляем инструменты, которые позволяют эффективно работать в интернете. За какие компании вы вообще не беретесь? Вот они к вам приходят, говорят, давайте вот, вот будем продвигать вот этот продукт вы не беретесь, потому что очень много конкурентов или продукт какой-то для вас кажется, то есть он не соответствует вашим каким-то жизненным принципам? Не знаю, сигареты, алкоголь или что-то? Ну, смотрите, мы не беремся за все, что запрещено законодательством. Как бы это аналогично, тут без исключений. По остальным конкурентам, нишам мы можем помочь. Uh, на этом все. Антон Воронюк був у нас в студії, говорили про інтернет-маркетинг. Антон Воронюк, директор по розвитку компанії Вепрома. Спасибо вам большое. Спасибо вам, Константин. До телеглядачів на телеканалі Соціальна країна ми обов'язково ще повернемось.